Розі Слухаємо. Люкс ФМ! розважальне радіо. Номер один неспокійно було на території тимчасово окупованого Криму, тому що Путіну там не місце, і російським окупантам щось там сильно бахкало в районі аеродрома Октябрської і палало, і бахкало, і не тільки. І ми знаємо, що спалахували можливо там і боєкомплекти. Що відомо нам про те, що відбувалося на території ось цього аеродрому, бо дим такий нехілий. Вот, вот тут нам, конечно же, больше известно. Значит, вот этот вот аэродром Октябрьская, он когда-то был одним из крупнейших аэродромов в советское время, ну военно-морских сил авиации военно-морских сил. Потом, конечно же, там как в году 88 там, в или 9 все э, пришло в упадок, там здание разобрали на этом аэродроме, часть плит тоже утащили, то есть он не работает, этот аэродром. Но э, на э, юг от, от этого аэродрома, так как он был одним из самых крупных, на, на, на юг от него есть э, дорожка, которая ведет к складам, которые в свое время, mm -hmm. в советское время, э, при, предназначались для хранения ракет для вот этой авиации. Э, там тоже разобраны все здания, все кирпич растащен, но два огромных бункера, бетон с насыпью земли, остались. Вот россияне их в свое время почистили, подшаманили там и стали использовать для склада боеприпасов очень удобно. Почему? Два километра э, на восток, ну, даже меньше чуть-чуть, железная дорога, пролетная станция и эта железная дорога та самая, которая от Симферополя значит, в Джанкой туда дальше на Чангар, то есть прекраснейшее место для хранения различного рода снарядов, но не учли климат, скорее всего, не учли, или покурили, как всегда, не там, и э, началась на одном из складов, точно на одном, детонация подзем, под, подземная, причем все, э, часть э, бетонного перекрытия сорвала и оно все красиво полетело, э, не знаю, есть уже кадры, нет, но я их, по крайней мере, видел» кадры, когда вечером оно да, даже ночью взрывалось, там вот разные в разных местах лежат и очаги пожаров заметны. То есть взрывы остановили железную дорогу там, перекрыли автомобильную дорогу, потому что она рядом проходит с железной дорогой. Естественно, ничего никому не рассказывают, что все же по плану идет. Ну, а нож так и должно быть, когда ты прям... Там же примечательный самый момент-то в чем? Mm. Вот этот склад же, нужно его обслуживать, ну, постоянно там забирать, складывать туда и так далее, грузить на станции. Российские военнослужащие, которые его обслуживают, они живут э, в поселок Звездный, на, на Севере есть заброшено, но сейчас реанимировано, животноводческое предприятие. И вот они живут там в этих на скотобазе да живут в общем то теперь оно и имеет название то которое должно иметь вот они там проживают эти российские военнослужащие но сидят сейчас я так понимаю потому что до сих пор детонировало ночью точно под утро точно там значит в чем еще интересный момент детонировало так что в шести километрах прилетело в один из домов а, я напомню, железная дорога в двух километрах вот этого склада находится. То есть там все сидят сейчас тихо, но все там, если это подземная детонация подземного склада, там уже собирать будет нечего. Я думаю, видели наземную детонацию, результаты на аэродроме Морозовск, там, где разнесли тоже склад с БК. Там, в принципе, не, не, нечего уже собирать. А тут подземно. Представьте. Поэтому там все тоже идет по плану. Демилитаризация, но есть нюансик. Нюансик і ще якийсь непоганий. Що ж рухаємося до Сполучених Штатів Америки? Харіс більшла до рекордного відриву Трампа у президентському рейтингу. І принаймні про це говорять результати дослідження міжнародної компанії Morning Consult. Вони показали, що Харіс на 4% відсоткові пункти випереджає вже представника республіканської партії Дональда Трампа 48% проти 44%. Плюс напередодні ми дізналися, що віцепрезидентом правою рукою Харіс до електоральних перегонів. Став губернатор штату Міннесота Тім Вальц. Що відомо нам про нього? Він завжди дуже добре про Україну говорив. І підтримка є між Міннесотою і Чернігівщиною. Є розуміння того, що як казав Вальц, що стояємо, стоять вони разом з нашою громадою в той час, коли Україна захищає свою свободу, і демократію від тиранії. Ось цей тандем. Наскільки він зараз ладен збільшувати цей відсотковий відрив від Трампа і Дівенса? Ну, во-первых, всем, кто болеет за Украину, кто помогает Украине. Да и просто за доброе слово всегда мы говорим большое спасибо. За любую поддержку, любую форму поддержки. Я просто хочу напомнить, что не всегда хорошие, добрые слова означают продолжение в плане дела. Да? То есть можно говорить, мы поддержим, мы поддержим, очень сильно поддерживаем. Мы не должны дать Украине проиграть ну уже не говоря там выиграть, да, но бить по территории России не нужно э, нашей баллистикой. Э, не нужно. Вот вы, хоть и вы и видите там условно говоря в бинокле те аэродромы, которые кабами загружают самолеты российские, но бить по ним нельзя, потому что ну, мы вас очень поддерживаем, очень. Поэтому вот понимаете про что? я? А, я понимаю, что касается. Вот в этом плане, знаете, в чем у нас коренное отличие с Израилем? Что Израиль может, потому что оружие его. И Израиль может не спрашивать никого, а взять и уничтожить террористов. Причем э, в чужой стране. Да, вот как они сейчас верхушку Хизбаллы, да. верхушку Хамас. Хамаса. Хамаса всюду, да. Прицельно ведь и ничего, в принципе. Но будто очень Нет, возмущаются. Так же, как нам говорят, не нужно бить по НПЗ. Мы бьем, а они говорят, ну, не нужно все-таки, не нужно. Что касается Камалы Харрис и ее отрыва, сейчас это еще может измениться. Вот все, во-первых, ну, сильно повлияет сейчас ситуация на Ближнем Востоке. Вот, -вот Иран там какой-то свой удар возмездия с Хизбаллой вместе с йеменскими хуситами там снова так целая группировка прокси собралась. Вот нанесут, развернется война полномасштабно. Это сильно повлияет на отношения, в том числе и к политике демократов, например. То есть осложнит выборы для демократов в, в открытой фазе. Ну, она и так там открытая фаза, но в такой прям очень жаркой фазе войны на Ближнем Востоке заходить в выборы, это существенно повлияет. И поверьте, там уже не ограничится вмешательством только Соединенных Штатов или союзников, или еще там будет заваруха, как говорится, очень серьезная. Но, наверное, наверное пришло время, я, я сейчас не агитирую, но разобраться с теми, кто спонсирует этих прокси. Но ведь Хамас напал на Израиль не потому, что сами захотели, да? а потому что их долгое время финансировали, к этому готовили и так далее. Я вот недавно читал вообще дичай, дичайшую статью про роль МАГАТЭ в подготовке иранской ядерной программы. Финансировали. В Россию на практику в Россатом отправляли. Даже когда уже инспектором был закрыт. Доступ к иранским объектам. Ну то есть вот как это как оценить эту вялую демократию? Не просто Она не просто ничего не делает, она еще и помогает автократам и э, деспотам, тиранам. Поэтому вот возвращаясь к нам, э, ну давайте наблюдать за тем, что происходит. Давайте уже сейчас э, засылать туда лоббистов наших, да побольше. Да. И мы должны понимать, что вот в... Где-то за месяц до выборов, до 5 ноября, ну, мы, у нас будет возможность выбивать, пусть это цинично прозвучит, больше, потому что одни будут уходить, другие приходить, все будут обещать, все будут стараться. Это нужно не упустить. Так, ми свого і не упустимо, я впевнена в цьому, бо ми і так, ну чесно кажучи, за все вдячні, але це все теж доводилося вибивати різними дипломатичними шляхами і м'якої, і жорсткої сили одночасно.